Что чувствует человек, когда заходит в комнату и ощущает на себе десятки взглядов, не произнеся ни слова? Это не магия и не случайность. Это психология влияния. Мы привыкли считать, что уверенность проявляется в словах, но многочисленные исследования показывают, до 80% информации люди считывают невербально. Именно поэтому иногда один взгляд или осанка могут сказать больше, чем длинная речь. Прежде чем мы начнем, напомню, если вы хотите стать частью этого сообщества и поддерживать наш канал, поставьте лайк и подпишитесь. Это поможет не только развитию проекта, но и станет вашим первым шагом к внутренним переменам, ведь любое действие закрепляет намерение. Современная наука подтверждает, молчание — это не пустота, а активная форма коммуникации. Психологи Массачусетского технологического института провели эксперимент, где наблюдали за группами людей, выполнявшими совместные задачи. Оказалось, что лидеры в этих группах говорили меньше всех, но их действия и поведение задавали тон всей команде. Это связано с феноменом, который называют немым авторитетом. Когда вы уверены в себе, ваше тело и мимика транслируют внутреннее состояние окружающим, и они начинают на него ориентироваться. В повседневной жизни мы часто встречаем людей, которые чрезмерно много говорят, чтобы доказать свою ценность. Но избыточные слова могут производить обратный эффект. Они сигнализируют о внутренней неуверенности. Например, на собеседованиях кандидаты, которые лаконично отвечают на вопросы и не торопятся заполнять паузы, чаще воспринимаются работодателями как профессионалы, чем те, кто спешит заполнить тишину потоками слов. Это явление объясняется психологическим принципом, называемым эффект дефицита. Все, что встречается реже, кажется нам более ценным. Когда вы говорите мало, каждое ваше слово приобретает вес и значимость. Вспомните ситуации из своей жизни, когда кто-то своим присутствием буквально захватывал внимание комнаты. Человек может не произнести ни одной фразы, но все чувствует его внутренний стержень. В таких случаях работает целый комплекс факторов. Открытая осанка, замедленные движения, ровное дыхание. Даже темп вашего моргания и наклон головы могут влиять на то, как вас воспринимают. Исследования невербальных сигналов показывают, что люди бессознательно считывают микродвижения за доли секунды и формируют мнение еще до того, как услышат ваши слова. Молчание требует внутренней дисциплины. Многие испытывают дискомфорт в паузах и стараются их заполнить, но именно умение выдерживать тишину демонстрирует контроль над собой. Чтобы развить это качество, полезно тренировать навыки осознанного дыхания. В психологии существует методика коробочного дыхания. Вдох на 4 счета, задержка дыхания на 4 счета, выдох на 4 счета и снова пауза на 4 счета. Регулярная практика помогает снизить тревожность и укрепить самоконтроль. Попробуйте в следующий раз перед важной встречей сделать 3 таких цикла. И вы заметите, как ваше тело становится спокойным, а мысли ясными. Важную роль играет и внутренний диалог. Молчание во внешнем мире невозможно, если внутри вас шум мыслей. Поэтому ключ к уверенности без слов — это навык внутреннего успокоения. Когнитивные психологи советуют простой прием. Замените внутреннюю критику на поддерживающие фразы. Например, вместо «я точно ошибусь» скажите себе «я могу действовать спокойно и последовательно». Такие установки постепенно перестраивают вашу психику, а ваше тело начинает транслировать новое состояние окружающим. Существует интересное наблюдение в психологии. Люди, которые меньше говорят о своих планах, чаще их реализуют. Это связано с тем, что каждое обсуждение будущих действий
вызывают у мозга иллюзию их уже частичного выполнения. Когда вы молчите о своих целях, ваш мозг сохраняет высокий уровень мотивации и энергии. Таким образом, молчание становится не только средством влияния на других, но и инструментом личного роста. Чтобы закрепить эффект, полезно вести дневник наблюдений. В течение недели записывайте ситуации, где вы осознанно использовали тишину вместо слов, и анализируйте результат. Вы заметите, что окружающие начинают воспринимать вас иначе, с большим уважением и вниманием. Эта практика формирует привычку быть хозяином своих реакций, а не их пленником. Поддержите канал лайком и подпиской прямо сейчас. Это простой жест, который поможет вам закрепить намерение меняться и позволит нам продолжать создавать для вас полезный контент. Ваш путь к внутренней уверенности начинается с маленьких, но осознанных действий. Что делает одних людей источником спокойствия и уверенности, а других — носителями хаоса и тревоги? Наука утверждает, наше внутреннее состояние напрямую отражается в невербальном поведении и считывается окружающими за считанные секунды. Если в вашей душе царит беспорядок, никакие слова не скроют этого. Прежде чем продолжить, напомню. Поставьте лайк и подпишитесь на канал. Этот простой шаг станет первым символическим действием на пути к укреплению вашей внутренней силы. Психологические исследования показывают, что у человека существует так называемая эмоциональная передача. Это процесс, при котором наши внутренние чувства передаются другим людям через микросигналы, мимику, дыхание, позу. Ученые из Гарвардского университета выяснили, что даже такие незаметные вещи, как темп дыхания, могут вызывать отклик у окружающих. Если вы нервничаете, ваше дыхание становится частым и поверхностным, и люди рядом начинают ощущать тревогу, даже если вы ничего не сказали. Таким образом, внутреннее спокойствие — это не просто личный комфорт, а способ влиять на атмосферу вокруг себя. Важную роль играет так называемая зеркальная система мозга. Это нейронная сеть, благодаря которой мы бессознательно копируем поведение других людей. Представьте ситуацию. Вы встречаете человека, который сидит расслабленно, дышит спокойно и держит уверенную осанку. Через несколько минут ваше тело начинает автоматически подстраиваться под его ритм. Этот феномен объясняет, почему сильные личности способны успокаивать и вдохновлять других без слов. Они транслируют внутренний порядок, и окружающие реагируют на него на уровне биологии. Многие думают, что уверенность — это громкие заявления и активные действия. На самом деле подлинная уверенность всегда тихая. Ее не нужно доказывать, потому что она чувствуется интуитивно. Психологами был проведен эксперимент, в котором группе студентов предложили оценить двух преподавателей. Первый постоянно использовал жестикуляцию, громкий голос и активно убеждал аудиторию. Второй говорил мало, но держался спокойно и сдержанно. Результаты показали, что второго преподавателя большинство студентов сочли более компетентным. Этот пример наглядно демонстрирует, что внутреннее состояние важнее внешней активности. Чтобы развить это качество, нужно работать не только с телом, но и с психикой. Один из простых способов — техника внутреннего наблюдения. Каждое утро уделяйте 5 минут тому, чтобы просто наблюдать за своими мыслями и ощущениями, не оценивая их. Эта практика снижает уровень внутреннего шума и помогает осознать, какие эмоции управляют вами в данный момент. Со временем вы начнете замечать, что можете контролировать свои реакции и выбирать, какие состояния транслировать окружающим. В реальной жизни эта способность проявляется в самых разных ситуациях. Например, в деловых переговорах,
Человек, который сохраняет внутреннее равновесие, часто оказывается в выигрышной позиции. Его спокойствие передается партнерам, снижая их уровень напряжения и повышая доверие. В личных отношениях тишина и уверенность помогают избежать ненужных конфликтов. Иногда достаточно просто выслушать другого, не перебивая и не споря, чтобы ситуация разрешилась сама собой. Важным элементом является умение управлять собственным телом. Исследования показывают, что определенные позы способны вызывать изменения на гормональном уровне. Например, открытая поза с прямой спиной и слегка разведенными плечами повышает уровень тестостерона и снижает уровень кортизола, гормона стресса. Этот эффект был подтвержден в экспериментах психолога Эми Кади из Гарварда. Таким образом, даже простая корректировка осанки может значительно изменить ваше внутреннее состояние и то, как вас воспринимают окружающие. Не забывайте о силе микровыражений лица. Даже легкая улыбка способна изменить ваше настроение за счет обратной связи между мышцами лица и мозгом. Этот принцип называется физиологическая петля обратной связи. Когда вы сознательно выбираете спокойное и уверенное выражение лица, ваш мозг получает сигнал, что ситуация безопасна, и начинает снижать уровень тревоги. Регулярная практика этих техник постепенно формирует в вас новый образ человека, который не нуждается в словах, чтобы заявить о своей силе. Каждый день, уделяя внимание дыханию, осанке и внутреннему диалогу, вы создаете фундамент для уверенности, которая ощущается окружающими на бессознательном уровне. Если вы хотите продолжать развивать в себе эти качества, поддержите канал лайком и подпиской. Это действие не только поможет нашему сообществу расти, но и закрепит ваше намерение двигаться вперед на пути к внутреннему равновесию и силе. Почему некоторые люди могут войти в комнату и сразу привлечь всеобщее внимание, даже не произнеся ни слова? Этот феномен изучают не только психологи, но и нейробиологи, так как он напрямую связан с работой мозга и подсознательными процессами. Прежде чем мы начнем разбирать этот удивительный механизм, напомню, поддержите канал лайком и подпиской. Этот жест поможет вам настроиться на внутренние перемены, а нам продолжать создавать для вас полезный контент. Внимание — это один из самых ценных ресурсов человеческого мозга. Оно не бесконечно. Современные исследования показывают, что человек способен удерживать фокус только на ограниченном количестве объектов. Именно поэтому мы ощущаем усталость после длительного общения или работы в шумной среде. Психологи называют это когнитивной перегрузкой. Чем больше слов и сигналов мы получаем, тем быстрее утомляется нервная система. Молчание в таких условиях становится редкостью и воспринимается как ценность. Когда вы говорите мало, вы не только экономите энергию других людей, но и автоматически становитесь для них источником спокойствия. Есть интересный эксперимент, проведенный в Калифорнийском университете. Группе студентов показали 2 видео. В первом человек активно говорил, жестикулировал и заполнял паузы словами. Во втором человек почти не говорил, лишь изредка произносил короткие фразы. После просмотра участников опросили, кого они считают более уверенным и влиятельным. Большинство выбрали второго человека, объяснив это тем, что его молчание создавало ощущение глубины и силы. Этот результат подтверждает важное правило. Чем меньше слов, тем больше значимость каждого из них. В жизни мы часто стремимся объяснить, оправдаться, убедить, но иногда это только снижает нашу силу. Вспомните ситуации, когда вы чувствовали, что вас не слышат, несмотря на множество аргументов. Чаще всего это происходит потому, что слова воспринимаются как шум. В
таких случаях полезно применить стратегию тишины и действия. Вместо длинных объяснений — короткие, точные фразы, подкрепленные поступками. Человек быстрее поверит вашим действиям, чем вашим словам. Тишина также помогает управлять вниманием окружающих. Люди склонны замечать редкие явления и придавать им особое значение. Это явление называется эффект новизны. Если вы говорите редко, ваше появление в разговоре воспринимается как нечто важное. Психологи используют это свойство при публичных выступлениях. Например, опытные спикеры делают паузы перед ключевыми фразами, чтобы усилить их влияние. Эта техника основана на том, что в момент тишины мозг слушателя активируется и начинает ожидать значимого события. На личном уровне вы можете использовать это знание, чтобы подчеркнуть свою ценность в общении. Попробуйте в диалоге не торопиться отвечать сразу. Сделайте паузу, вдохните глубже и только потом произнесите свою мысль. Этот простой прием создает впечатление уверенности и заставляет собеседника внимательнее слушать вас. Молчание, связанное с энергетическим балансом. С каждым словом мы расходуем внутреннюю энергию. Исследования нейропсихологов показывают, что мозг тратит значительные ресурсы на формирование речи, особенно если она сопровождается эмоциональным напряжением. Вот почему после долгого разговора вы чувствуете усталость, как после физической нагрузки. Тишина, наоборот, восстанавливает силы. Она позволяет нервной системе перейти в режим восстановления, снижая уровень гормона стресса — кортизола. Если вы хотите научиться использовать молчание для укрепления своей энергии, начните с небольших практик. Например, выделите 1 час в день, когда вы сознательно избегаете разговоров и внешних раздражителей. Это может быть прогулка в парке или просто пребывание в комнате без телефона и телевизора. Через несколько дней вы заметите, что ваше внутреннее состояние становится более стабильным, а уровень тревоги снижается. Интересно, что в восточных традициях тишина всегда рассматривалась как источник силы. В дзен-буддизме существует практика сидения в молчании, которая позволяет человеку встретиться с самим собой. Современная психология подтверждает ее эффективность. Исследования показывают, что регулярные периоды тишины улучшают когнитивные функции, повышают креативность и снижают уровень стресса. В повседневной жизни тишина может стать вашим секретным оружием. Она помогает вам сохранять внутреннюю энергию, вызывать уважение и управлять вниманием других. Но для этого важно помнить, молчание должно быть осознанным, а не пассивным. Оно работает только тогда, когда за ним стоит внутренняя сила и ясное намерение. Сейчас, чтобы закрепить этот настрой, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Этот жест не просто привычное действие, а символ вашего выбора в пользу внутренней гармонии и осознанности. Каждый раз, когда вы выбираете тишину вместо суеты, вы укрепляете свою личную силу. Почему некоторые люди способны вызывать уважение, даже не защищая свои границы словами? Ответ кроется в тонком взаимодействии психологии, физиологии и социальной динамики. Человек, который уверен в себе и четко осознает свои внутренние ценности, не нуждается в громких заявлениях. Его поведение само по себе становится границей. И чтобы развить эту силу, важно понять, как работает механизм невербальной защиты и самоуважения. Перед тем, как мы продолжим, поддержите канал лайком и подпиской. Этот шаг поможет вам не только получать новые полезные материалы, но и станет символом вашего решения двигаться вперед. В психологии существует понятие «психологические границы». Они формируются из убеждений, личного опыта и представления о том, что для нас приемлемо,
а что нет. Когда человек не осознает свои границы, он становится уязвимым для манипуляций и чужих ожиданий. Но самое удивительное, окружающие чувствуют наличие или отсутствие этих границ на невербальном уровне. Это происходит через микросигналы, тон голоса, мимику, позу. Например, если вы внутренне не согласны с просьбой, но внешне улыбаетесь и киваете, ваше тело выдает скрытое напряжение, и собеседник бессознательно считывает эту информацию. Ученые из Стэнфордского университета провели исследование, в котором участники наблюдали за короткими видеозаписями людей, чьи границы были либо четкими, либо размытыми. Интересно, что даже без слов наблюдатели правильно определяли, кто из них уверен в себе, а кто нет, с точностью более 80%. Это подтверждает, что уверенность и границы прежде всего ощущаются, а не произносятся. Молчание в таких ситуациях становится не пассивным уходом от конфликта, а активным инструментом. Когда вы отказываетесь оправдываться или спорить, вы демонстрируете, что ваши ценности не требуют внешнего подтверждения. В психологии это называют стратегией невовлеченности. Например, представьте, что кто-то пытается спровоцировать вас на спор. Большинство людей реагируют эмоционально, стремясь доказать свою правоту. Но если вы сохраняете тишину и спокойствие, провокация теряет силу. Манипулятор не получает желаемой реакции и вынужден остановиться. В повседневной жизни молчаливое установление границ может проявляться в самых простых действиях. Например, вы можете не поддерживать разговор, который вам неприятен, слегка изменить позу, увеличив физическую дистанцию, или перевести взгляд, показывая, что тема для вас закрыта. Эти невербальные сигналы зачастую оказываются более эффективными, чем прямые слова, потому что они воздействуют на бессознательном уровне. Есть интересный пример из корпоративной среды. Руководители, которые меньше объясняют свои решения и больше транслируют их через действия, воспринимаются подчиненными как более авторитетные. Это связано с тем, что слова часто подлежат интерпретации и сомнению, а поведение — это факт, который нельзя оспорить. В одном исследовании сотрудники оценивали своих начальников по шкале уважения и доверия. Наивысшие оценки получили те, кто действовал последовательно и спокойно, не прибегая к частым речевым объяснениям. Чтобы развить этот навык в себе, важно работать с внутренними установками. Если внутри вас есть сомнение, внешне вы будете передавать его даже через микродвижения. Один из эффективных способов укрепления границ — практика утвердительных установок. Каждое утро и вечер повторяйте про себя короткие фразы, отражающие вашу позицию. Я имею право на свои чувства. Мое молчание — это моя сила. Я выбираю, как реагировать. Постепенно эти фразы перестраивают внутреннее состояние, и окружающие начинают ощущать вашу уверенность. Важным элементом защиты границ является и осознанное использование пауз в общении. Психологи называют это пауза власти. Представьте ситуацию. Кто-то делает вам неприятный комментарий. Вместо мгновенной реакции вы делаете паузу в несколько секунд. Эта тишина создает напряжение и заставляет собеседника осознать вес своих слов. Чаще всего после этого человек сам смягчает свою позицию или меняет тему. Интересно, что в разных культурах отношение к тишине разное. В восточных традициях молчание ценится как проявление мудрости и уважения. В японской культуре, например, считается, что в паузе между словами скрыта истинная глубина понимания. В западной культуре тишина иногда воспринимается как неловкость, что делает ее еще более сильным инструментом для тех, кто умеет ею управлять.
Практикуйте осознанное молчание в разных ситуациях. Начните с малого. В следующий раз, когда вы почувствуете желание оправдаться, сделайте вдох, задержите дыхание и просто промолчите. Обратите внимание на реакцию собеседника и свои ощущения. Со временем вы заметите, что ваша уверенность растет, а окружающие начинают относиться к вам с большим уважением. Поддержите канал лайком и подпиской прямо сейчас. Этот простой шаг станет вашим символом внутреннего выбора быть человеком, который управляет своей жизнью не через слова, а через силу присутствия и уверенности. Что происходит с человеком, который перестает оправдываться и объяснять свои решения? Психологи называют этот момент ключевым этапом личностного взросления. В мире, где все привыкли к постоянному информационному шуму, молчание становится не только редкостью, но и формой свободы. Когда вы выбираете тишину, вы перестаете быть заложником чужих ожиданий. Прежде чем углубиться в эту тему, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Этот жест поможет вам не только поддержать нас, но и закрепить свое внутреннее намерение к переменам. Современные исследования подтверждают, что чрезмерное объяснение своих поступков связано с высокой тревожностью и низкой самооценкой. Человек чувствует потребность постоянно доказывать свою ценность, потому что сам в ней сомневается. Ученые из Чикагского университета провели опрос среди участников, которых попросили вспомнить ситуации, когда они пытались оправдаться перед кем-то. Оказалось, что более 70% опрошенных чувствовали усталость и раздражение после подобных разговоров, а также отмечали, что их объяснения редко меняли мнение собеседника. Это наглядно показывает, слова не всегда приводят к пониманию. В психологии существует термин «психологический шум». Это внутренний и внешний поток слов, которые заглушают истинные чувства и потребности человека. Мы начинаем жить реакциями, а не осознанным выбором. Молчание в этом контексте выступает как способ очистить пространство внутри и вокруг себя. Когда вы перестаете заполнять паузы разговорами, вы начинаете слышать свои настоящие мысли и желания. Вспомните момент, когда вы приняли важное решение и никому о нем не рассказали. Это ощущение внутренней силы и независимости невозможно спутать ни с чем. Секрет в том, что в этот момент вы опираетесь только на себя, а не на реакцию других. Молчание помогает сохранить энергию и не позволять чужим мнениям влиять на ваши поступки. Многие люди боятся тишины, потому что она обнажает их уязвимость. В шуме проще спрятаться, чем честно взглянуть на свои чувства. Но именно через осознанное молчание приходит понимание, что ваша ценность не зависит от внешней оценки. В психотерапии этот процесс называют интеграцией внутреннего «я». Он предполагает, что человек учится быть в контакте с самим собой, без необходимости подтверждать свою значимость через слова. Практическое упражнение, которое помогает развить этот навык, называется «молчаливое утро». Попробуйте один раз в неделю начинать день без разговоров и внешних раздражителей. Не включайте телефон, телевизор, не слушайте музыку. Просто займитесь своими делами в тишине. Приготовьте завтрак, выпейте чай, понаблюдайте за своими мыслями. Уже после 3-4 таких утр вы заметите, что уровень тревожности снижается, а внутреннее ощущение контроля растет. Еще одна важная техника — это осознанный ответ. В следующий раз, когда вас спросят о чем-то или попытаются втянуть в конфликт, не спешите реагировать. Сделайте паузу, сосчитайте до 3, глубоко вдохните. Это позволит вам не включаться автоматически и выбрать, хотите ли вы вообще отвечать. Часто молчание в таких ситуациях оказывается более сильным ответом, чем длинные объяснения.
Молчание также является мощным инструментом в отношениях. Когда вы перестаете постоянно напоминать о себе, оправдываться или доказывать свою ценность, вы начинаете вызывать больше уважения. Психологи называют это законом дефицита. Все, что встречается реже, воспринимается как более ценное. Когда вы не разбрасываетесь словами и вниманием, окружающие начинают относиться к вам с большим интересом и уважением. Примеры жизни. Одна женщина рассказала, как перестала спорить с мужем по мелочам, и вместо этого просто слушала и иногда молчала. Через несколько недель она заметила, что в их отношениях стало меньше конфликтов, а муж начал проявлять к ней больше внимания. Ее молчание не было холодным игнорированием, а стало сигналом, что она уважает себя и свои границы. Интересно, что в корпоративной среде молчание также может быть стратегическим инструментом. Руководители, которые не комментируют каждую мелочь, а высказываются только по ключевым вопросам, создают вокруг себя атмосферу значимости. Их слова воспринимаются как ценные, а решения — как взвешенные и обдуманные. Это явление подтверждается многочисленными исследованиями в области лидерства и управления командами. Тишина — это не просто отсутствие звука. Это пространство, в котором рождается ясность. Через молчание вы учитесь слышать себя, понимать свои истинные желания и действовать осознанно. Это и есть настоящая внутренняя свобода, состояние, когда вам не нужно ничего доказывать, потому что вы знаете свою ценность. Сейчас самое время поддержать канал лайком и подпиской. Это не просто привычное действие, а шаг к тому, чтобы закрепить внутри себя идею осознанности и уважения к собственным границам. Пусть этот выбор станет началом вашего пути к внутренней гармонии и уверенности без слов.